К сожалению с этим человеком же пиво не выпьешь это михаил шумахин теннис и рыбалка но ну, мне очень интересно как анчелотти именно как строит он отношения в команде и команда видно что объединена одной целью и его вот подход его умение работать с людьми вот это подкупает это, в принципе я такой человек, что особо к приметам у меня нету, да, там кто-то в день игры по телефону не разговаривает или там с левой ноги там одевает обувь, если касается. Нет, у меня день начинается, самое главное, чтобы он начинался с хорошего настроения. Но мне больше нравится на сегодняшний момент это Боруссия Ну, было достаточно хороших ребят и, и, в той же Белоруссии, когда я работал в юношеской сборной здесь, в Динамо Киев, если так брать, то подкупает то отношение, я знаю давно, этого футболиста Виталика Буяльского. Потому что, как Олег Романович сказал, если бы таких было еще пять человек в команде, то можно и не смотреть на трансфер. Вот почему вот этот футболист вышел на футбольное поле, а вот тот сидел. Вот он же мог бы сыграть лучше, но сослагательного нету в футболе. Ну, это Валентин Валерьевич, однозначно. И интеллектуальный футболист, и техничный футболист – это то, что было у него лучше, как у футболиста. Мои дети. Без слез на них не посмотришь сейчас вот я у Александра Михайловича Козлова там увидел книгу «Люди, собаки и как мы», да, там что-то строим отношения, но это точно уже не моя, я пару страниц прочитал и понял, что я из этой книги ничего не пойму. А так в основном из художественной литературы особо нету такого, да, что-то. А чисто уже, если брать более спортивное, Это сейчас много книг, и какой-то книге приоритет отдавать нет, у меня такого предпочтения. Знакомьтесь, Джо Блэк. Нет, вообще, у меня нету ни в Фейсбуке, ни какие там еще есть. Ну, курю от этого, вот не могу избавиться. Лучше старого Мерседеса, может быть, только новый Мерседес. Нет, нет он не... ничего в этом плане. <смех> <смех> Это честность и уважение.